У всіх звичних вже нам столових приборів дуже багата та цікава історія. Минулого разу ми вже познайомилися з двома з них з ножем, що з'явився самим першим, та ложкою, що є другою за старшинством. Але найцікавішим минулим може похвалитися виделка, наймолодша з усіх. В різні часи про неї за непотрібністю забували, її забороняли, вважали занадто дорогою, а тому зайвою річчю. Тож сьогодні наша головна героїня саме вона Виделка. І про всі її таємниці йтиметься далі у передачі до речі про речі. Де саме з'явилася перша Виделка? Відповідаючи на це питання, вчені не дійшли єдиної думки. Дехто вважає, що свою подорож Виделка розпочала в Греції. Інші стверджують, що прийшла вона зі Сходу. Одна з версій свідчить. она имела вид э, нашего шила, то есть это один зубчик, довольно-таки из дорогого материала на э, дорогой деревянной или там ручки из слоновой кости. И ее использовали для накалывания еды и для потребления э, пищи. Потом со временем, конечно, э, вилка начала видоизменяться и уже появилось два зубчика, ну а сейчас, как мы знаем, это три и четыре зубца. На вид Від своїх братів та сестер по столу, ножа та ложки виделка була сприйнята спільнотою дуже насторожена, навіть вороже. Особливо ненавиділа виделку церков. Її служителі вважали цю річ річ самого диявола та ще непотрібною розкішю. Відповідно, м'яко кажучи, не рекомендували нею користуватися нікому, і до них довгий час прислухалися. Щодо простого люду, то вони звикли управлятися з їжею за допомогою ложки та ножа, а аристократи спритно орудували двома ножами, один з яких виконував функцію виделки. Або був іще один спосіб. Адже твердую ежу можно брать руками и никаких проблем. Если говорить о Европе, то англичане они тоже побаивались этой вилки, потому что, наверное, вот эти зубчики они всех отпугивали, и поэтому даже в 17 веке англичане предпочитали одевать на руки когти для потребления еды, железные когти для того, чтобы не пачкать пальцы рук и потреблять пищу, чем использовать вот вилку, то есть по назначению. Криз. Куди потрапляла виделка, вона викликала настороженість та занепокоєння. Такою грізною сприймалася ця річ. Так сталося і в Росії. Її теж вважали зайвою розкішшю. На банкетах її давали лише особливо важним гостям. Сам Петро І не сідав за стіл без свого власного столового прибору, що складався з виделки, ложки та ножа. У нас распространение вилка получила при Петре Первом. Конечно, церковь ее сначала не воспринимала и считала, что ну, это не по-божьему. И предпочитали знать, кушать при помощи ложки. Да? Но З развіттям етикету вілка все больше і больше приживалася в нашому суспільстві. Аж до 17-го, початку 18-го століття виделка боролася з забобонами, що супроводжували її протягом всього часу. До речі, до 18-го століття навіть звичного нам слова виделка не існувало. Цей прибор називали рогадина чи вільця. А крестьяне, в до 20-го века считали ее за своим столом. И все же таки виделка заняла почестное место среди інших столовых приборов. Когда я рассказывала о ножах, то каждому ножу соответствует своя вилка. Да? Вот я говорила о столовом ноже, второй прибор при помощи которого потребляют еду, это будет столовая вилка. Да? То есть могу сразу показать, вот, да, напомнить, это столовый нож и столовая вилка. Столовая вилка, она тоже довольно большого размера, должна соответствовать и быть под стать ножу. И для чего она необходима? Необходима для потребления вторых горячих блюд мясо овощи грибы любите солоденькое? разные торты и десерты их теж необходимо есть и если говорить о десертах то нельзя забывать о десертной вилке она напоминает нам по размеру закусочную вилку тоже небольшая меньше чем столовая вилка десертная вилка необходима для потребления десертов если вам на десерт подали торт или какой то пирог который сложно очень кушать чайной ложкой то существует вилка для торта например такой, такой торт как киевский наполеон да? то есть он довольно имеет плотную структуру поэтому очень удобно такие торты кушать вилкой для торта так называемая то есть она напоминает по форме чайную ложку но с зубчиками и это тоже вилка Ті види виделок, що ми перерахували, виделки для особистого користування, але це далеко не весь перелік цих речей. Виделка сьогодні має дуже різний вигляд та пристосувалася до різних страв нашого столу. Существуют еще э, вилки для общего пользования, да, то есть при помощи которых можно перекладывать из общей тарелки к себе э, в тарелку. Ну, например, такие вилки, как э, вилки для перекладывания гастрономии. Двухрожковые вилки. Очень удобно перекладывать э, с общего блюда тоже же колбаску, тот же балычок, как рыбный, так и мясной, неважно. Вилка для гастрономии. Она выкладывается прямо на блюдо, где расположено мясо, ну, мясная нарезка или рыбная нарезка. И при помощи этих приборов перекладывают гастрономию в себе в закусочную тарелку. Прием ежи сегодня перетворился на целую науку. Столы сервируют так, что на них может лежать до десятка разных виделок. От не заплутаться. До речі, всі вони народилися на світ нещодавно на початку минулого сторіччя. Обраті внимание на вилку. Це вілка для потреблення устриць. Один э, зубчик у даної вілки э, в виде ножа. Для жаль для того, щоб підрізати мускул устриці з раковини. То есть в правую руку берется вилка, в левую руку берется устрица, и ножка устрицы, мускул устрицы подрезается для того, чтобы можно было отделить устрицу от раковины. Шпротная вилка. Эта вилка тоже общего пользования. Ее подают при подаче различных закусок консервных. То есть это рыба в масле, какая-то может быть мясо какое-то в масле. Да? То есть консервы для того, чтобы переложить из общей тарелки к себе продукт без излишнего количества масла. Вилка имеет форму лопатки. Очень удобно для перекладывания вот таких блюд именно в масле. Вот такой прибор щипцы. И тоже вилка двухрожковая, это для улиток, прибор для улиток. В щипцы мы зажимаем улитку и вилкой достаем самую вкусность которая в этой улитке находится, да? то есть мускул, ножку и потребляем, то есть прибор для улиток. И еще вилочки о которых хочется сказать. Це ось такі маленькі двохаршкові вілки для перекладування лимона. Про те, як правильно користуватися тією чи іншою, написано безліч книг. Багато людей присвятили своє життя тому, щоб навчити нас з вами розбиратися в цих речах. І якщо з невеликими за розміром приборами ми познайомилися, то ось трохи більше, і призначені вони не для їжі. І додаткові прибори, які мають... Как нож, так и вилку. Это приборы на нашем профессиональном языке называются приборы для транширования. Другими словами, это приборы для разделки какого-то блюда. Приборы для разделки тоже разделяются как для мяса, так и для рыбы. Это для мяса приборы для разделки и для рыбы. Тоже обратите внимание, рыбный нож в виде лопаточки для удобства разделки рыбы. Після того, як ми дізналися про основні прибори, що допомагають нам при прийомі їжі, надамо декілька корисних порад. Адже кожен з нас, хоча б раз, був, а у когось це ще попереду на урочистому заході. Тут треба показати свої знання, етикету, і саме для того, щоб не осоромитися, слухаємо та запам'ятовуємо. Начинаем трапезу с холодной закуски. Перед тем, как приступить к еде, хочу обратить внимание на несколько правил этикета. То есть должны сидеть за столом прямо, ни в коем случае локти не должны вот так вот на, на столе стоять, ни в коем случае нельзя. То есть рука находится на предплечье. У нас стоит с вами красивая салфетка, она тоже несет смысловую нагрузку определенную. То есть, зачем нужна полотняная салфетка? Как правило, женщины ее кладут себе на колени. Мужчины могут, если она им не нужна, положить слева от пирожковой тарелки или тоже себе положить на одно колено. Обед начинается всегда с закуски, с холодной закуски. Поэтому перед нами лежит, стоит тарелка, закусочная тарелка. Она Небольшого диаметра меньше, чем э, столовая. Холодные закуски будем кушать э, приборами для холодных закусок. После того, как мы с вами покушали холодную закуску закусочными приборами, официанты убирают использованную э, посуду. Слева от основных тарелок у нас стоит пирожковая тарелка, и э, на тарелке лежит нож для масла. Пирожковая тарелка необходима для хлебобулочных изделий. То есть гость берет или ему официант кладет хлеб на пирожковую тарелку, и вы с пирожковой тарелки берете кусочек хлеба и кушаете. Нож для масла необходим для намазывания хлеба маслом. В каких случаях? Ну, например, при подаче икры. Подают красную или черную икру, и по правилам этикета не следует намазывать бутерброд толстым слоем масла и кры, следует намазать ножом для масла немножечко масла и лопаточкой для икры положить на этот кусочек и корочки и этот кусочек отправить в рот. Толстый большой бутерброд с красной или черной икрой мы можем кушать дома перед телевизором, где нас никто не видит. А в обществе мы должны потреблять еду ну, так, как по правилам этикета. После холодной закуски нам, как правило, подают второе горячее блюдо рыбное. И для потребления рыбы у нас есть определенные столовые приборы. Это рыбные столовые приборы. После второго рыбного блюда нам подают второе горячее мясное блюдо. И мясо мы с вами кушаем столовыми приборами и потребляем из мелкой столовой тарелки. После вторых горячих блюд, как правило, идет потребление десерта. После того, как закончен обед, Палетняна салфетка, яка лежить у вас э, на коленях, ви її сворачиваете, кладете сліва і можете піднятися из за стола. Тож, запам'ятали, скільки б не було на столі приборів, але спочатку треба брати ті, що знаходяться далі від тарілки, поступово наближаючись до тих, що поряд з нею. Дійте так та не помилитися. Ну ось. Тепер ви знаєте про столові прибори майже все і сподіваємося, ці знання вам стануться у нагоді, та ви скористаєтеся ними.